Тонасил – одно средство для избавления от гипертонии, оздоровления сердца и предотвращения сердечно-сосудистых заболеваний. Сосуды будут работать как в 20 лет, благодаря уникальному действию экстрактов 35 трав. Тонасил избавляет вас от гипертонии, а не устраняет ее симптомы. Большинство современных лекарств от гипертонии не лечат, а лишь временно снижают высокое давление. Это допустимо только в экстренной ситуации. Но больные вынуждены принимать препараты до конца жизни, подвергая свое здоровье нагрузке и опасности. Для исправления ситуации был разработан препарат, который устраняет болезнь, а неоднократно избавляет от ее симптомов. На сегодняшний день Тонасил – самый эффективный препарат для лечения гипертонии, что подтверждено клиническими исследованиями. Тонасил – забудьте навсегда о проблемах с вашим давлением. Чтобы заказать Тонасил со скидкой, просто переходите по ссылке в описании к этому видео. Поспешите!